I love you. He's giving both of us a hug. Oh, I love you. Все около хвостика. He loves that song. Тепленькие носочки. Помните, которые мне Дэнни подарил на Рождество? Вернулись в использование. Дэнни пошел во двор найти еще какие-нибудь дрова нарубать. Дети старшие уже у мамы. Мама приехала с утра, привезла. Что она привезла? Привезла еще продукты бесплатные, она сегодня брала. Почти все то же самое, кроме сельдерея были брокколи. Еще груши какие-то там, такие красивые, красные. Дали. А так все обычное. И забрала детей старших, они есть. Сегодня будут красить залу. Жаль, у меня не было шанса снять до и после. Ну, вы уже знаете, как до выглядело. Так что будет после. Цветочки мои еще живут. Но сегодня не так прохладно, как вчера. Уже, видите, уже листики. Листики меняются. Осень. Ура! Так, собираюсь к маме. Малыша уложила спать. Мужа себя, детей покормила. И еду к маме. Хочу взять ее в магазин, который я вас водила на прошлой неделе, когда Джульет купила себе эту подушку и что-то еще она купила. Свечку. В общем, At Home называется. Хотим посмотреть шторы для залы маминой. Так что заодно еще что-то там смотрим. Ну, она мне напомнит. Я уже не помню. Мы уже столько всего разговаривали. Кстати, меня спрашивают насчет Джашика, как он спал прошлой ночью. Спал лучше. Один раз проснулся. И после этого я с ним легла уже на матрасе в его комнате. И так мы спали до утра, пока он меня не начал будить. Как-то так. Вот. Но намного лучше, чем было до этого. До этого, конечно, он меня замучил. Обычно... Но у меня... Обычно он не делает мне 2 подряд ночи плохие. Если уже одна ночь плохая была, вторая должна быть легче, по идее. Пока что так. Ладно. Поехали за бабушкой. Мама строится на углу рядом с ней. Еще один какой-то шопинг молл. Видно, магазины, кафешки будут. Ну, в общем, у нее район растет на всю Ивановку. Ты елки-палки, посмотри, как светленько сразу стало. Марина, мы заберем эту, да? А мы в Walmart едем, что ли? Да, такая страшная. Ой, и... Марина, я нашла Чакина влог. Все понятно. Я так и знала. I see it. I already taped it. Yeah. Cool. Что тут у бабушки? У бабушки бардак. Все понятно. Еще тут рано еще показывать бабушке. Привет. Привет. Ну что, люди не понимают, что у тебя бардак? Что тут объяснять? Ремонт в доме. Круто. Ой, как светло, мама, как круто. Марина, Заустала. Did you eat something? Ну, все-таки светлее. Короче, я там Габриэла заставила, чтобы он мне снял один из душников. Мы бы хотели заменить. Но мама говорит, что они все разного размера, так что будет интересно. Будет интересно. Ой, что тут у мамы какая вкусняшка есть. Так. можно, да? Мне сегодня можно. Вот я даже
Ай, капец. Я живу, поэтому розетка. На кухне только розетка. И в ванной, Джульет. Воу! Бабушка! Можно прибить. Мне уже выкинуть его. Ну, здрасте, у нас же еще Джашечек мал. Мало ли чего. Не могу дать Жашику. Ну, заберу, значит, себе в машину брошу. Забирай. That is a fat drill. That's Короче, мы пытаемся вот эти штуки снять тоже. Чтобы новые купить. Короче, сейчас мы решили ехать в Walmart. Там одну краску бабушке продали, которая нам не надо. Нам надо будет заказать еще краску, потому что не хватит на кухню. Ну, короче, не занавески мы пока покупаем, а покупаем то, что еще надо. Всякие вот эти душники будем смотреть. А ручки на комод, это ж, наверное, не здесь. Ну, короче, я так понимаю, мы в несколько магазинов идем. Так, первое дело сделали. Все, что мы смогли, это сдать там краску, которая не надо было, которую маму продали не то, что я просила. Потом купили экстра. Это ты у нас, бабушка, нарушитель. Не пристегнутый. Сигналы. Так, что это такое? А что я не еду? Вот, едем. Окей. Купили, в общем, еще экстра канистру краски, которую они используют. Мне, наверное, столько не надо будет. Говорю, мама, покупай. Красить. А то стоите уже пользоваться. Да, ну не, ну хотя да? Заканчивать что. Уже и то и Я говорю, что если останется, всегда можно, мало ли что, в будущем там может что-то еще подкрасить надо будет, или захочет мама, например, гардеробы свои перекрасить или ванную, то я думаю, пусть будет когда-нибудь весь дом будет в одном цвете. Вот. Нету, хотели экстра белую краску купить, здесь нет такой блескучей. Машина. Ну, хай машина смотрит меня, я вообще еду. И вот. Мам, сейчас мы едем за занавесками, я думаю. Я не знаю, куда мы. Знаешь, что поедем? Короче, мы едем за занавесками, за шторами, занавесками. Это в мою сторону. Гарден какой-то там. Ну, когда-то был Garden Rich, теперь это Home. Так что поехали с нами. Красиво, да? Круче всего тут красиво. Где наша бабушка? Бабушка прячется. За мной Бабушка смотрит красоту. Да, смотрите, как красиво. Мебель какая, может, мы такую мебель сделаем. Я что-то показывала тебе. Может. Так серые стены, да. Ну, тут двухцветное. Видишь, оно бы все равно как бы не сливалось. Не, ну я думаю, сейчас хай все белое красит, а там уже, если что, я буду бавиться с этим. Смотрела, бабушка смотрела и сказала, что будет она в Walmart покупать. Потому что мы поняли, что ширина этих занавесок такая же, как в Walmart. Она говорит, а в Walmart там голубоватые, и как типа это нравится, а в Walmart там голубоватые, они зеленоватые. И она говорит, если ей не подойдет, а в Walmart она знает, как вернуть, а сюда фиг знает, как доехать. Так что приехали, да? Ладно, ну пока меня никто не зовет. Ты будешь знать, кого зовут. Ну, меня пока никто не останавливает, значит будем ездить. Мама говорит, мы просто, ну, маме здесь не понравились ни цены, ни выбор. Выбор скудноватенький был. Занавесок и просто что цветовая гамма не то, что она хотела. Я говорю, а ручки вот это, она же хочет поменять ручки для своих комодов. Дети перекрасили их просто в белое, но она говорит, что было бы интереснее, конечно, сделать что-то интересненькое.
Я говорю, я знаю точно в Хобби Лобби, потому что мы, помните, с Джульеттой их покупали, эти ручки для мебели. Вот. Я говорю, и там точно есть занавески, потому что у меня дети когда-то покупали занавески там. Так что мы, по идее, и в Лоус должны пойти, и, возможно, будет время и в Хобби Лобби. Так что сейчас, наверное, в Лоус, да? Прется какой-то зеленый. Он еще не прется, мама, он только подбирается. В общем, теперь мы смотрим на ручки новые для комода. Ну, у тебя же ручки вот такого типа были, Да. мама. Наверное, все-таки надо... Вот такие, давай вот такие, вон и цвет такой, как в этом, в другом. У меня они не... Мне больше вот эти как бы нравятся. Я не знаю. Но это тебе решать, конечно. Вот эти были. Ма, это 3,98 почему-то, а это 86. А вот Чувствуешь, эти, Рой? А да, это 59, тоже вот симпатично. эти лучше, большие. Хорошо отдыхать. Бабушка говорит, что люди перед праздниками гуляют, а бабушка ремонт затеяла. Зато детям мне что делать. Да, дети заработают. Вот, дальше. Не знаю, говорила я вам или нет, помните, когда мы купили кучу этих ручек на двери, оказывается, они не подходят. Новые ручки, вот этот, сама вот эта скважина, стержень, да, он слишком немного длиннее, чем то, что у нее в дверях. Это Габриэлу надо либо выдалбливать что-то там, ну короче. Мы купили один, потому что она вернула вот это набор замков. Мы сегодня купили только один, дадим Габриэлу, посмотрим, если он все-таки сможет что-то там сообразить когда-нибудь, может не сегодня, то когда-то. Если не подойдет, то вернем. Купили душники новые некоторые не нашли размер правильный. Короче, у мамы какие-то там нестандартные такие душники. Еще банку краски белой, блестящей, потому что на следующей неделе дети будут уже переходить на кухню, а там же много кабинетов, плюс мебель. Так что подкупили. Единственное, что нам... ручки на мебель купили. Единственное, осталось у нас занавески и шторы. Здесь у нас есть Рос. Я когда-то себе купила в Росе занавески. Я думаю, также тут есть Target. Ну, короче, сейчас мы прошмыгнемся по нескольким магазинам, посмотрим, если у них есть что-нибудь подобающее. Поехали с нами. В общем, шторы мы не нашли, но мама нашла занавески, которые ей нравятся. Красиво взяли. Да, смотрите, такой с узорчиком. Их аж 4 штуки здесь. Так что, если захочет, даже может экстра иметь. Одну стирается, другая ждет. Так, пара. А вот это бежевая, да, была? Да. Ну ладно, Тут пойдем. либо бежевая, то, что нам подходит, либо вот такая. Но маме такие цвета что-то не очень. Она что-то голубоватое хочет. Следующая остановка Target. Мы все еще не сдаемся. Занавески куплены, теперь остались шторы. Думаю, раз уж мимо здесь проезжаем, надо заехать. Где-то на этой стороне. Мама нашла себе красивенький цвет, который ей нравится. Darkening curtains. Ну, это что, затемняет. Ну, я имею в виду на... Не совсем blackout. А на кухне мы сможем. Но тут одна, и главное, что и широкая, и длинная, как надо. Но одна занавеска, вот такая штора, стоит 27,99. Дороговато, но посмотрим, какой еще выбор есть. Но маме нравится. Я возьму их, дорого. Сколько той жизни, да? Правильно. Я люблю. Все хорошо, только не без колец. Тут только вот это с кольцами, мама, вот эти синие, сине-белые. Бабушке такой не подходит. Ну, ёлы-палы. А эти тоже без кольцев, мама. Ну все, пошли. Ясно. В общем, вот такой обломчик. Нету колец у занавесок, штор, которые маме понравились. Но мама все равно, у нее хорошее настроение, потому что ей очень понравились занавески, которые мы купили. Едем
Последний магазин здесь Хобби Лобби. Я верю, что там тоже есть занавески. У меня когда девчонки покупали. И после этого едем уже к маме домой. И, наверное, покормим детей, и я их заберу. У мамы. Мама их борщом кормила на обед. Сделала ленивые голубцы на ужин. Ну, это Джульетта есть не будет. Ну, разберемся. Поехали. Еще один красивый магазин. Хобби Лобби. Бабушка говорит, красота. Бабушка здесь никогда не была, хотя живет рядом. Музыка рождественская играет. Говорит, все, нашли мы женщину, говорит, что не продают больше они эти самые шторы. Говорит, но у нас, говорит, куча материалов, из которых вы можете сами сделать. Я говорю, спасибо большое. Похоже, мама будет покупать в Walmart. Тут все красивое, все такое прям радует глаз, все такое симпатичное. Я говорю детям, все, поехали, мама, я вас домой забираю. Я говорю, нет, я отсюда не ухожу, пока не закончу. А что вы кончаете? Ну, это бордюр. Ой, как красиво. Чуть забылась. Я же тебе говорила, первым делом. Давай, Чё ты? машину. То что тут у нас Майкл Джексон разрывается? О, окна покрасили. Бачишь, а ты думала, они ж не просто, да, они и двери покрасили, они все тут все красиво делают. Так, подогреваем тут ленивые голубцы, там капуста уже в фарш вделана. Чай делаю, Джульетта попросила, дети еще работают, мама посуду моет. Ну, короче, я позвонила Дэнни узнать, как он там справляется, он говорит, все нормально. Я говорю, дело так, я говорю, в том, что я говорю, я либо могу сейчас уехать, а потом опять возвращаться за детьми, или подождать еще немного, чтобы они закончили, и приедем все вместе. Он говорит, ладно, подожди. Я говорю, я привезу тебе голубцы. Он говорит, замечательно. Так что я думаю, будем сейчас чаевать, ждать детей, покормим детей, и завтра будут возвращаться. Поели, попили чай. Бабушка даже, говорит, начала чай пить и пробила на аппетит. У нее тут фаршированные, кабачок фаршированный. Чем ты там фаршировала? Сыром и курицей? Вот. Так, Джульетта там собирается, и все, едем домой. Все устали, да, бабушка? Бабушка говорит, на лестницу залезть, слезть, какие-то 2 ступеньки, а чувствуется на ногах. И это реально так. Я помню, когда мы вот красили это самое комнату, то же самое было. Кстати, покажу вам мой образ дня. Помните, свитер я в H&M покупала? Я, короче, его одела под ремень с юбкой длинной. Вы знаете, мне нравится. No. Деловой? Деловой? No. I said no. No open. Деловой казак. Надо чем-то закрутить. Нельзя оставлять такого помощника. Сейчас я вернусь. What are you drawing? A pig. A pig. Oh, I thought it was a pink dinosaur. Что ты рисуешь? Он говорит, крюшку. Ой, ой, ой. No, no, no. Итак, время для комментария дня. Даю USA KZ. Моя семья, мое богатство. Марина, ты меня удивляешь. Начинаешь задумываться над игрушками для Рождества в октябре. Обычно ты это делаешь за несколько дней до Рождества. Сама себя не узнаю. Вот что корона сделала. Обалдеть, надо думать заранее. Вот. Ну, а я буду закрывать влог. Огромное спасибо за просмотр, вашу поддержку, комментарии, лайки, подписку и просмотр рекламы. Я желаю вам спокойной ночи, до новых встреч и бай-бай.